прогуливаясь по красивому, невероятно такому классному, уютному, песочному берегу Средиземного моря, который находится в Тунисе, я всегда задумался, что ж так просто каждое лето с огромной силой людей тянет на море, что их заставляет ехать на море просто часто на последние деньги, чего так не хватает, особенно к концу лета, когда люди бросают все и просто для того, чтобы поставить себе галочку, едут на любое море, на которое у них хватит денег. И вот, ступая пятками по этому невероятно классному бело-золотистому песку, получаешь какое-то такое классное удовольствие от того, что пятки касаются песка, по ногам плещет соленая вода. И на самом деле секрет такой, почему всегда море ассоциируется именно в первую очередь с песочным пляжем, а не такими, которые мы видим, например, в Турции, да, где каменные пляжи, или в Египте, где песок не такой мелкий, больше похож на нашу грампыль. И вот секрет такой. В течение года люди расходуют из организма очень много кремния. Такой материал, который просто необходим для жизнедеятельности организма. А его очень мало в продуктах, которые мы едим каждый день, если мы не принимаем специальные продукты. Поэтому людям на уровне подсознания, особенно к концу лета, просто невероятно хочется пополнить свой организм кремнием, которого очень много в морском песке, особенно на берегу моря. И поэтому людей просто на уровне подсознания тянет на море попасть любой ценой, и они не могут объяснить, почему так, почему не речка, не озеро, а именно море. И вот такой секрет. Просто недостаток кремния. Тем более, что любое море в первую очередь у нас ассоциируется с песочным пляжем. И поэтому, особенно детей, надо всегда возить на песочные пляжи. Они с большим удовольствием валяются в песке, вот на таких маленьких волнах, где плещется морская вода, и кремний через кожу попадает в их организм. Вот и все. Привет из Туниса. Обязательно каждое лето старайтесь ездить на море. Вот такой кайф получают не только дети, но и взрослые. Просто не представляете, какое удовольствие лежать на солнышке возле морской воды, зарытым полностью в песок.